Информация, что у вас не было тренировочного поля перед цим матчем, прокоментуйте, якось. Насколько это вплынуло до подготовки на сегодняшний игру? Ну, прежде всего хотел сказать: я знаю Одессу, как футбольный город прекрасный город с большими традициями. Я просто не могу понять руководителя этой команды, чтобы сделать такие вещи, как он сделал. Он просто поступил не по-человечески, нет у меня слова выражения в его сторону, я не хочу выражаться. Если они думали этим нас психологически сломать, они только разозлили, ребята. У меня было. Не надо было даже настраивать ребят на эту игру. Потому что то поле, которое предоставили, ну, давайте, чтобы без обид. Ну, там коровам пастись сложно, потому что можно ноги сломать. Ну ничего, мы вышли из этой ситуации. Просто на будущее, я думаю. Руководителям черноморца нужно относиться более правильно и все-таки быть футбольными людьми, а не околофутбольными. Потому что обидно, что есть такой город, есть такой клуб черноморец с богатыми традициями и так поступают. Они же понимают, что приедут к нам, мы можем поступить точно так же. Хотя, я думаю, мы будем выше намного этого и не поступим. Потому что мы понимаем, что футбол – это та игра, которая всех нас объединяет. Единственное, еще добавлю, извините, что долго. Когда Григорчук, Рома, здесь работал, и они были в групповом турнире и просили о переносе, я первый сказал, что идти на все уступки и делать то, что нужно черноморцу. Потому что я понимал, что команда играет в Евролиге, добывает очки для Украины. То, что мы сейчас делаем. Почему с нами так поступили, сложно ответить.